Работы по ремонту светомузыкального фонтана идут полным ходом. Уже произведена замена плитки внутренних и внешних стенок накопительной чаши. Черные металлические части верхней чаши будут окрашены в золотой цвет. Дорожки, ведущие к фонтану, укладываются тротуарной плиткой. Жители и гости Феодосии совсем скоро смогут насладиться обновленным украшением музейной площади. Рабочие пообещали, что закончат ремонт ко дню города. Анна Соболева, Дмитрий Солдатов. Новости Феодосии.